Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале IT-Доктор. Давайте приступим к видеоуроку. В этом уроке установим плагин, который будет автоматически добавлять префиксы для CSS-свойств. В разных браузерах требуются дополнительные префиксы в CSS-файле для того, чтобы стили правильно отображались в определенных браузерах. И чтобы это все не писать вручную, мы можем установить плагин AutoPrefixer. Устанавливаем его. Давайте зайдем в меню «Правка», поставим галочку на пункте «Добавлять префиксы при сохранении файла». Теперь введем какое-нибудь свойство, например, transform, scale, 35dec. Нажимаем Ctrl-S, сохраняем файл, и мы видим, у нас автоматически появились необходимые префиксы и стандартное свойство для того, чтобы стиль отображался в разных браузерах. На этом видеоурок можно заканчивать. До новых встреч в следующих уроках. Не забывайте также подписываться на канал, ставьте лайки этому видео, пишите комментарии и переходите к следующему видеоуроку. Спасибо за внимание и до новых встреч!